Всем, кто сейчас с телеканалом Первый Деловой, наши щирі вітання Это проект Акцент. На початку вересня українському парку «Марат» відбувся другий всеукраїнський автотранспортний форум. Це найбільше зібрання транспортників у такому складі і такого рівня. Захід організували Міністерство інфраструктури України, Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників та асоціація міжнародних автоперевізників. Говорили про актуальні питання і проблеми автотранспортного ринку. Ділова програма форума була дуже насиченою. Численні круглі столи, обговорення і дискусії, плюс неформальне спілкування. Подроб... подробности далее в видеосюжете. У Кримському парк «Марат» відбувся всеукраїнський автотранспортний форум. Захід ще молодий, оскільки проходить лише вдруге. Однак форум вже популярний на автомобільному ринку України і має високий авторитет. Це підтверджується участь у форумі і керівників Міністерства інфраструктури та асоціації міжнародних автоперевізників. Один із головних пріоритетів уряду підвищення безпеки пасажирських перевезень. У міністерстві інфраструктури переконані, ключ до цього прибрати з ринку нелегалів і зробити більш жорсткими умови роботи з нерегулярними перевізниками. Уявіть собі, у людини немає ні бази, машина куплена в борг, в якому місці зберігається неможливо, які механізми перевірити дане, дане запитання. Практично механізму вибіркового контролю його немає. І тому е, перевірити звичайно і е, час відпочинку, час роботи такого водія іноді представляється практично неможливим. Тому ми за перше це боротьбу з нелегальними перевезеннями, укрупнення наших перевізників. Цілком можливо, що в майбутньому всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників та асоціація міжнародних автоперевізників об'єднають свої сили для того, щоб працювати над законодавчими ініціативами, більш конструктивно і плідно. Обща програма та у нас все-таки наконец-то утвердить программу развития автомобильного транспорта. Это касается и Министерства, и, и Николаевича, как э, руководителя большой, э, самой большой организации внутренних перевозчиков. Это, скажем, налоговая политика. Она касается всех одинаково, мы работаем над этими проблемами. Это состояние дорог. Как бы мы ни говорили, а, а, над этим надо работать. Я думаю, теж тоже табіля. Варто відзначити, що, попри різну спрямованість надаваних послуг, лідери двох об'єднань автомобілістів говорили про те, що проблеми у них багато в чому подібні. Однією із головних називали невідповідність рухомого складу перевізників європейським вимогам. Президент Української асоціації автоперевізників, народний депутат України Ігор Шкіря, відзначив, що врешті-решт почала втілюватися у життя його давня ідея про створення вітчизняного автобуса, що і за ціною і за якістю відповідав би запитам українських перевізників. Буквально вот последние недели с конца лета активизировались эти переговоры. У нас были переговоры уже с Лазом, были переговоры с ЗАЗ. Буквально позавчера с Фасадзе я разговаривал. И мы стоим на пути решения этой проблемы, создать украинский автобус, нужный для перевозчика, по цене и качеству, которое будет вас устраивать. Президент української асоціації автомобільних перевізників також повідомив про те, що подібне широке обговорення проблем транспортної галузі відбудеться навесні в столиці. А третій всеукраїнський автотранспортний форум вже традиційно відбудеться у Криму в парк готелі Марат у вересні 2014 року. Отже, про форум і не тільки далі говоримо більш детально. У нас в студії директор департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури Дмитро Петухов та віце-президент Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників Володимир Вакуленко. Вітаю вас, панове. Вітаємо. Отже, пане Дмитре, на вашу думку, чи триває налагодження конструктивного діалогу між автоперевізниками. У якости ассоциации. Это властная представника Министерства инфраструктуры вашего департамента. И что у этому форум? Да, форум очень э, помог э, в этом вопросе, э, в налаживании тесных э, отношений между э, перевозчиками и Министерством, в частности, департаментом. Было обсуждено много вопросов э, и довольно таки э, хорошие результаты по э, проведению форума также и для разработки нормативных документов. Ну, я думаю, что здесь стоит послушать также мнение самих перевозчиков. Владимир Михайлович, ваша оценка итогов форума и что касается конструктивного диалога, насколько вот это мероприятие помогло этому диалогу? Вы в целом удовлетворены? Мы удовлетворены. У нас в прошлом году проходил первый автотранспортный форум, который был таким плодотворным, активным. И э, автомобилисты приняли решение, что такие мероприятия должны проводиться ежегодно. И э, второй автотранспортный форум – это уже общее мероприятие, которое проводилось э, министерством, ВАПом и ОСМАПом. Ну и уже вот на втором автотранспортном форуме принимали участие около 700 представителей разных компаний и автомобильных и автопредприятия, производителей автобусов и были уже присутствовали на втором форуме представители таксистов, предприятия осуществляющие таксамоторные перевозки. Это уже очень большой уровень присутствия перевозчиков, высочайший уровень присутствия представителей власти, участников уже второго форума. Вот мы получили приветствие и поздравления от президента нашего государства, от премьер-министра, от председателя Верховного Совета. Это говорит о важности данного мероприятия для автомобилистов Украины. Ну, я думаю, это свидетельство того, что все-таки идет нормальная плодотворная работа по ну, наведению порядка в той отрасли, которая очень социально важна для всех граждан Украины, потому что нашими перевозками ежедневно пользуются от 4 до 5 миллионов граждан нашего государства. Я знаю еще, а... Було проведено багато круглих столів під час другого всеукраїнського автотранспортного форуму. Чи внесли автоперевізники якісь пропозиції до департаменту, чи обговорювали ці питання до найнагальніших на сьогодні законів про перевезення на таксі та про автомобільний транспорт? Дійсно, в рамках форуму паралельно проводилися круглі столи, в яких приймали активне участь представителі ВАПа, СМАПА. совместно с Министерством инфраструктуры и с производителями автобусов. И в зависимости от тематики проведения круглого стола решались те глобальные вопросы, которые необходимо ну, как-то сдвигать с мертвой точки или доводить до определенного совершенства по линии нашего министерства, нашей ассоциации. Это наболевшие вопросы, которые касаются работы нашей отрасли. Ну, несколько важнейших вопросов э, были рассмотрены на форуме, и один из них, мы уже об этом упоминали сейчас в этой программе, это э, новый закон о такси. И один из круглых столов, я знаю, был посвящен именно этой теме. Вы э, были его ведущим модератором и главным участником. И я обратила внимание на то, что э, все происходило достаточно тихо, мирно. Хотя мы помним, что как раз эти нововведения, они вызвали очень Такие дискуссии среди участников рынка было множество, там протестов и так далее, то есть много несогласных. Вот хотелось бы узнать вашу также оценку и, по сути, вот это же была самая такая главная, наверное, первая большая встреча представителей рынка с представителями власти. Удалось ли найти какой-то компромисс и вообще до чего договорились, Дмитрий Викторович? Да, действительно, вы правы, был проведен круглый стол по закону про перевозки на такси. Было порядка 30 представителей различных регионов Украины, которые осуществляют аксомоторные перевозки, а также оказывают услуги информационно-диспетческих служб по предоставлению заказов. Мы обсудили законопроект, который 8 числа был вывешен на сайте 8 августа на сайте Министерства инфраструктуры. Обсудили те замечания, которые предлагают общественные организации, заинтересованные министерства. Также те вопросы, которые были озвучены в порядке проведения Громадских э, обговорений э, данного законопроекта, который по процедуре обязательно должно провести министерство. И э, на данном круглом столе э, практически э, был отработан э, окончательный проект э, закона о перевозках на такси, который э, в дальнейшем при утверждении министерством будет э, направлен на повторную процедуру внешнего голосования. А чемало автоперевозники говорят про э, достатнюю закрытость принятия этого закона, про его популярность? Чи насправді це так відбувається? Чи все ж просто це не невдовол... вдоволені Это э, те э, перевозчики, которые взяли законопроект в последний день, э, когда э, он был вывешен на сайте. Э, и э, заявляют данную информацию. Я скажу так, что под группе по такси э, Владимир Михайлович не даст мне соврать. Э, 25 человек, из них только один человек это представитель министерства. 24 это представитель различных э, служб такси, Киева и э, Украины. Поэтому о том, что данный законопроект э, разработан и написан кулуарно, э, я так э, не могу сказать. Были учтены все э, пожелания, замечания, предложения э, всех представителей э, различных регионов Украины. Э, для ВААП такси не надто представлено представлена э, у асоціації э, чи приймаю э, прийнятті цього законопроекту участь. Ну, тема такси мы только в последнее время более активно начали заниматься этим вопросом. И в настоящее время мы тоже принимаем участие, мы изучаем. Есть несколько вариантов редакции закона о такси. Поэтому сейчас мы у своих региональных отделениях изучаем и рассматриваем. И все те наработки, которые будут поступать, они будут нами, так сказать, уже э, как-то объединены там в одно целое и, да, и там отработаны. Много аналогий из... с пассажирскими перевозками. <с Поэтому там тоже много, надо... общего да, есть, много общего. Но, скажем так, недовольных стало меньше теперь после вашей встречи с участниками рынка, после того, когда вы, возможно, сгладили некие острые углы. Я могу э, заявить официально, что э, с, э, чем дальше мы освещаем данный законопроект, э, чем больше мы общаемся с перевозчиками, с теми, кто работает в данном сегменте рынка, тем меньше недовольны. Ну и коль скоро мы уже заговорили о законодательных изменениях, то еще один важнейший момент ⁇ это новая редакция закона об автомобильном транспорте. Рынок его ждет уже очень долго, и действительно принятие этого закона затянулось. А на каком этапе работа сейчас и каким образом выглядит этот документ на данном этапе? Дмитрий Викторович. На данном этапе, буквально на этой неделе заканчивается работа над согласованием редакции закона про автомобильный транспорт с учетом замечаний общественных организаций опять и заинтересованных министерств. И на следующей э, неделе данный законопроект пойдет э, на внешнее согласование. Уже мы надеемся, мы пройдем его быстро и легко, потому что все замечания учтены. Э, и в течение двух э, трех недель данный законопроект будет уже в э, Кабмине. А стосовно закону про таксі, що ж таке, ж хотілося б дізнатись наскільки швидко його мають прийняти. Це буде цієї осені, за чи вже наступного року. Я думаю, що оба законопроекта в цій осінню дійдуть до парламенту. О новом законе об автомобильном транспорте и не только мы будем говорить во второй части нашей программы, эту часть мы должны заканчивать, но буквально через несколько минут мы вернемся в студию и продолжим разговор, поэтому дождитесь и не переключайте.